Так, ребята, всем привет. Вот мне пришел такой системничек полугрязненький. Слышите, да, как он воет? Хозяйка сказала, вырубается, все падает, он буквально. Вот смотрим, процессор 21 градус, там видели грязи, но не так много. И вот доктор, который диагностирует жесткий диск, терабайтник у нее стоит. Две ошибки. Вот из-за чего падает система. Жесткий диск. Капсда. Наработка. Вот общее время 13800. 3100 с лишним включений. Сейчас я подведу. Он покажет, что он отработал 1 год 210 дней. И вот из-за этих вот ошибок винда может падать. Как-то так. Переустанавливать смысла нету. Я порекомендую ей, наверное, купить новый твердотельный жесткий диск, а этот оставить как хранение информации. Он будет работать долго. А вот система на нем прикажет долго жить. Если переустановить опять же, то будет капсда. Железа тут нету смысла рассматривать. Такой офисный для интернета самое оно. Но я зато теперь понял, почистить надо будет. Жесткий диск Seagate, да, вон. Seagate Barracuda 7200, да. Barracuda, насколько я помню, оборотов. То есть, ну вот он выдает косяки, и из-за этого железо. Операционная система падает и работает некорректно. Так что, как-то так. Так, все, я разобрал, значит, кулер. Ой, открутил винтики, разобрал, смазал. Здесь я все вычистил, теперь он все блестит как с магазина. Так что смело собираю. И, значит, проблема была в жестком диске, у него полетели сектора. И операционка падает. Договорились, значит, ставлю твердотельник. Эх, не покажу. Нет, покажу. Сейчас, вот у меня здесь второй. Вот у меня их 3 штуки. Вот, абсолютно новый твердотельный жесткий диск. Сейчас его прям, как говорится, в прямом эфире распакую. И вот этот диск, соответственно, мы будем ставить. Диски хорошие, у них чип от компании Samsung. Вот такой твердотельничек. Отзывы 4,9 из 5, вот 128 гигов, поставлю операционочку, вот новенький кабелек для него. И таким макаром, так что, ну, потом посмотрим, как работает. Ну, наверное, включу, покажу, как работает, потому что он выл, аж прям просто выл. Там грязи было, все вычистил, грязь все смазал, и все, сейчас приступаю к сборке. Так, все, вот твердотельничек я пока подкинул таким макаром. Вот он лежит. Потом буду все крепить. Сейчас делаем старт. Вуаля! Ничего не слышно? Вот он. Ну, поверьте, он в 2 раза гарантированно работает тише. Вообще. Вот что значит провели полное ТО. Смазали, почистили. Ну и здесь у меня уже начинается устанавливаться операционочка. Так, ну я рад, кулер ожил. Все, а это уже большой плюс. Потому что если бы он крякнул совсем заклинанул, то это заказывать, а сегодня, извините, 29 декабря 2022 года. То есть это было бы только 10 января гарантированно как минимум. Вот. Ну все, ставлю сейчас операционку и как бы все отлично. Ребята, кулер работает, вообще не слышно. Вот этот гудит, я уже когда ухо приложил, вот этот кулер гудит, но он огромный, на 120 в диаметре, и поток воздуха вдувает, ого-го, а вот этого вообще не слышно. Все вообще великолепно работает, то есть покупать не надо, я вообще успокоился, я думал, придется менять, новый брать. Ничего, оживили, этот работает. Его не слышно совсем.
Я гоняю уже компьютер достаточно долго. Все, вентилятор работает идеально. Я спокоен. Можно собирать. Вот загрузилась рабочий стол. И сдавать клиенту. Скорость загрузки 15 секунд. Ну, ракета. Потому что стоит SSD-шник от Samsung. Вот, тех, кто знает, FM2. То есть двухъядерный процессор, 3,6 гига на каждое плечо. И 4-гиговая плашка, из них 500 метров на видеокарту выделяется. Вот таким макаром, так быстро, шустро работает. Ну все, я спокоен. Перезагрузку он уже претерпел много раз. Антивирусник стоит. Это вот как раз показывает скорость загрузки системы. Все, компьютер работает великолепно и тихо. Самое главное, тихо. А то когда он пришел, этот кулер выл ой-ой-ой.